125 лет исполнилось со дня рождения выдающегося скульптора-монументалиста Сусланбека Тавасиева. Наш прославленный земляк большую часть жизни творил вдали от родины. Но самые яркие работы посвящены землякам. Он автор памятника Косты Ахитагурову, который установлен перед Остинским театром во Владикавказе. Бюст Исы Плиева перед Аграрным университетом тоже его работа. Скульптуры Сусланбека Тавасиева хранятся в Третьяковской галерее, в залах российских и зарубежных музеев. О жизни и творчестве остинского скульптора в материале Хетага Плиева. Такой величины в истории остинского изобразительного искусства не было. О талантливом скульпторе из Осетии писали французские издания. В 20 веке именно французы считались одними из лучших в скульптуре. Но особенный взгляд, нестандартный подход не могли не заметить коллеги. И даже в этой книге так и сказано, с виду такой суровый горест, даже такую нежность обнаруживает. У него была очень мягкая душа, очень чувствительная душа. Фигуры мастера из маленькой Осетии стали достоянием больших городов. За памятник Салавату Юлаеву в Уфе Сусланбек Тавасиев удостоился госнаграды СССР. Это самая большая конная статуя не только в России, но и в Европе. Преемники монументалиста говорят, повторить успех соотечественника сложно, и дело тут не только в трудолюбии. Он был настоящим поэтом. Он все свои произведения заранее как бы обдумывал, сочинял, представлял и в поэтическом слоге выражал свои отношения к теме. И даже вот такая интересная, даже вот когда он влюбился или влюблялся, скажем, он такие нежные слова пишет в своей возлюбленной в стихотворной форме. Жизнь у прославленного художника была нелегкой. Так получилось, что большую часть жизни он провел за пределами Осетии. Тоска по родине, любовь и уважение к землякам ярко и многогранно отражены в его работах. Луначарский выразился таким образом. Он пришел, говорит, от клинка к резцу. Когда он учился в Академии художеств в Ленинграде. В 1955 году мастер создал скульптуру Косты Ахитагурова, которая установлена на площади у Остинского театра. Замысел художника тогда понятен был не всем, позже стало ясно. Скульптор восхищался образованностью поэта, преданностью своему народу. Отец Сусланбека Тавасиева уделял большое внимание образованию сына, напоминал о почитании традиций. Каждый раз, когда сын уезжал, его напутствовали старшие. Это весомое слово старших и отражено в скульптуре. Если внимательно посмотреть, Косталь Иванович будто стоит посреди Штырныхаша. Его отец Дафа говорил, что новый век, 20-й, который наступил, это в начале века, это будет век образованных людей. Людей, которые будут стремиться к серьезным делам, будут решать вопросы человечества. И вот в таком духе Сусланбек образование получил, начальное образование за пределами Осетии, в гимназии. Вот, отец ему дал вот такое образование. Большую часть своей жизни художник прожил в Москве. Не стало Сусланбека Дафаевича в 1974 году. Он похоронен на Новодевичьем кладбище. В память о прославленном земляке в художественной школе во Владикавказе присвоено его имя. Здесь учатся ребята, которые хотят достичь таких же высот в искусстве. Я уже слышала от Растана-младшего Тавасиева, что наша школа лучший памятник для Сусланбека Дафаевича. Но я думаю, что была правильная идея, и которую я, например, восприняла с большим таким, ну скажем, энтузиазмом. Установка памятника в городе Владикавказе. Сейчас здание художественной школы ремонтируют. Строение должно сохранить первозданный вид. Над этим работают архитекторы, активно помогают учащиеся. Бюст планируют установить после реконструкции. Хетаг Плиев, Авен Готехов, Аслан Тебиев. Новости Осетии.